Отношение к храпу у большинства людей традиционно снисходительное. Чаще всего он воспринимается как неприятный, но безопасный звуковой феномен. Храп как звук в основном представляет социальную проблему для окружающих, чем для самого человека. Однако проблема храпа и заболеваний, симптомом которых он является, требует к себе более серьезного отношения. Перед тем, как мы будем рассказывать, как избавиться от храпа, разберемся, откуда он вообще берется. Эти звуки возникают от вибрации суженных стенок глотки, из-за того, что расслаблены поддерживающие их мышцы мягкого неба и языка. Во время сна эти мышцы у некоторых людей настолько расслабляются, что порой мешает нормальному дыханию. Сильный храп может достигать громкости 112 дБ. Многие храпящие люди днем чувствуют себя разбитыми, ведь громко храпя, человек, сам того не сознавая, будет себя. За ночь мозг не успевает отдохнуть, что серьезно влияет на работоспособность. Чаще всего храп появляется с возрастом. В процессе старения мышцы языка и мягкого неба ослабевают и не способны, как раньше, поддерживать дыхательные пути открытыми. Что же касается отличия храпа по половому признаку, то мужчины чаще им начинают страдать в возрасте после 40 лет, а женщины в возрасте после 50. Причиной затрудненного дыхания и, как следствие, появления храпа может быть и искривленная носовая перегородка, полипы в носу или та же врожденная узость носовых ходов, вдобавок и удлиненный небный язычок. И даже неправильный прикус могут привести к появлению храпа. В некоторых случаях причина храпа может быть врожденная узость глотки. Здоровье нашего организма как единая система. В нем все взаимосвязано. И если вдруг у кого-то появился храп, то на это есть причина. Это как сигнал того, что есть какие-то отклонения. Если храп появился однажды и больше не повторялся, то можно не беспокоиться. Например, если храп возникает только при простуде, приеме снотворных препаратов или алкоголе. На появление храпа могут сказываться снижение функции щитовидной железы, нехватка сна, усталость, ожирение, курение. Бывает случай храпа, когда женщины находятся на 3-м триместре беременности. Интересно отметить, что дыхание влияет на различные функции организма. Отмечено, что храп нередко сопровождается апноэ. И те, у кого проблемы с храпом, имеют повышенный риск сердечно-сосудистых заболеваний. За выяснением причин храпа необходимо обращаться к сомнологу или отоларингологу, которые, проведя необходимые исследования, порекомендуют подходящее лечение. На самом деле пациентов, которых беспокоит храп, большое количество. Храп в основном начинается после 30 лет, ближе к 40, к 50 годам. То есть это люди среднего возраста. Но сильно храпеть могут и маленькие дети при определенных заболеваниях. Причин, которые приводят к храпу, очень много. В первую очередь это анатомические врожденные особенности строения ротовой полости, носоглотки. Удлиненное мягкое небо может быть, или удлиненный язычок, гипертрофированные миндалины, разросшиеся полипы. Вторая причина – это приобретенные заболевания, как полипоз, хронические танзелиты, хронические риниты и искривление носовой перегородки, которые приводят к развитию такого шумного выдоха у пациента. Во вторую очередь это заболевания эндокринных органов. Гипотиреоз приводит к общей отечности мягких тканей, в том числе отекают ткани рота носоглотки. Это также приводит к храпу с остановками дыхания. Ночью происходит расслабление всех мышц организма, особенно в фазу сна со сновидением. И вот смотрите, что происходит. Вот эти мышцы, 3 структуры, они залипают к задней стенке глотки, и вот на уровне рота глотки происходят остановки дыхания. Просто механически асфиксия, кислород дальше не проходит в бронхи. Остановки дыхания, они длятся больше 10 секунд. В среднем 30 секунд, 20, 25, 40 секунд длятся. Через какое-то время в головном мозге есть дыхательный центр. Он даст сигнал всему остальному мозгу. Он скажет: проснись, сделай вдох, иначе задохнешься. И вот что происходит. Человек коротко просыпается, это микроподвуживание мозга называется. Делает громкий всхлип, вздох. Мышцы подтягиваются, он делает 3-4 вдоха, засыпает, наступает опять остановка дыхания. Синдром апноэ сна или заболевание с остановками дыхания во сне во всем мире является первым и независимым фактором риска развития артериальной гипертензии. То есть если у нас вот на постсоветском пространстве терапевт в поликлинике, человек, который впервые пришел с высоким артериальным давлением, он пытается найти почечную патологию, то за рубежом
На первое место ставит нахождение и исключение синдрома обструктивного апноэ сна. Какие клинические симптомы? Во-первых, человек, у которого дыхание 300-400 раз за ночь останавливалось, у него с утра болит голова. Естественно, у него будет высокое давление. Всю ночь сердце работает с перегрузкой, оно не отдыхает, тахикардия, сильное сердцебиение. Поскольку человек всю ночь пытался сделать вдох, он просыпался 300-400 раз за ночь, при этом он этого не знал об этом, то его днем будет сильная сонливость беспокоить. Вот это клинические симптомы синдрома апноэ сна. А к осложнениям относится риск развития сердечно-сосудистых катастроф. Особенно в раннее утреннее время, это в 4-5 утра, это ранние инфаркты миокарда, это ранние утренние ишемические инсульты, это артериальная гипертензия. Пациенты, у которых часто прерывается дыхание, не могут похудеть самостоятельно, у них развивается ожирение и масса других клинических симптомов. Тахикардия, гипертензия, которая не снимается при лечении 3-4 гипотензивными препаратами, является осложнением этого заболевания ночного. Мужчина, это апноэ, засыпает за рулем, короткая толстая шея, брюшной тип ожирения. Всю ночь храпел, дыхание сняло. Все, секунда. Выключился и все. Что произошло? Сделал аварию. Потому что это социальная опасность. В Канаде, например, пациентам, которые страдают апноэ сна, если они не лечатся, им не выдают водительские удостоверения. Им нельзя водить большегрузный транспорт, им нельзя работать крановщиками, им нельзя работать авиадиспетчерами, летчиками, естественно, нельзя работать. Во всем мире пациентам, которые жалуются на храп, проводят специальное ночное обследование, которое называется кардиореспираторный мониторинг. Пациенту на ночь отдают маленький портативный прибор, с которым он должен поспать всю ночь. После этого мы можем установить, какая разновидность храпа его беспокоит, потому что храп – это тоже неоднозначная ситуация. Бывает храп осложненный, когда он осложняется остановками дыхания во сне, повышением артериального давления, головными болями утренними, частым ночным мочеиспусканием, дневной сонливостью. Во-первых, надо поставить правильный диагноз. Есть такие виды храпа, которые не лечатся, если человек не обращается к соответствующему специалисту. Если это гипотиреоз, обязательно нужно сходить к эндокринологу, чтобы вам в рацион ввели препараты йода, это обязательно. Нужно сделать обследование какие-то щитовидной железы предварительные. Если храп связан с патологией лор-органов, частые ангины, естественно, нужно сходить к лор-врачу. Детям даже делают операции, полипы в носу вырезают или избыточно разросшийся миндалину вырезают для того, чтобы он не храпел и у него дыхание не останавливалось. Пациенты, единственное, которые курят и которые имеют избыточную массу тела, они немного могут сами себе помочь. Во-первых, нужно устранить причину, нужно, чтобы человек отказался от курения. Во-вторых, поддерживал себя в хорошей физической форме, тонус мышц общий поддерживал и снизил массу тела. Потому что доказано, что когда масса тела немного снижается от исходного, то остановок дыхания во сне во время храпа становится намного меньше. Если это ситуация, когда индекс апноэ, гипопноэ где-то на пограничных нормах, то есть, допустим, всего лишь 10 остановок дыхания, храп идет, какие-то, я вижу патологию в ротоносоглотке, допустим, перегородочка кривая, я отправляю к лор-врачу. Там, естественно, помогают хирургические методы лечения. При первичном храпе это однозначно консультация лор-врача, потому что при первичном храпе еще большое значение имеет низкий тонус мягкого неба самого. Механизм лечения апноэ это называется сипап-терапия. На ночь человеку дается специальный аппарат. Через маску этот аппарат подает струей обычный комнатный воздух. На уровне ротоглотки создается такая воздушная подушка, благодаря которой человек может свободно делать вдох и выдох всю ночь. Человек пожизненно использует это каждую ночь. Дело в том, что таблетками это не лечится. Можно чуть-чуть снизить вес, вот здесь немножко объем дыхательного отверстия увеличится. Операции мы можем делать только на мягком небе, можно часть мягкого неба. Язык мы прооперировать не можем, мы даже часть языка не можем удалить, надгортанник мы не можем удалить. Это золотой стандарт лечения синдрома апноэ сна, называется сипап-терапия. В настоящее время диагностика храпа является экономически недорогой
и хорошо доступное в нашей стране. Поэтому, если вас беспокоит повышенное артериальное давление, утренние головные боли, если у вас давление не снимается 2-3 препаратами, если вы не можете самостоятельно похудеть, при этом вы храпите и ваши ближайшие родственники говорят, что у вас останавливается дыхание, то лучше всего прийти на прием к врачу-сомнологу, чтобы вам за одну ночь поставили правильный диагноз и назначили правильное лечение. Между прочим, борьба с храпом тоже имеет очень много интересных фактов. В частности, она ведется уже 120 лет. Первое изобретение от храпа было запатентовано в США в 1874 году. За это время было запатентовано более 300 устройств, способных бороться с храпом. Некоторые из них были запущены в массовое производство, однако многие из них так и остались в единственном экземпляре. Многие люди борются с проблемами, связанными с храпом, бессонницей, но еще чаще можно встретить тех, кто совсем беспечно относится ко сну. Для них сон – это время, вычеркнутое из их активной жизни. Значение процесса сна во многом остается недооцененным. Сон – это естественный физиологический процесс пребывания в состоянии с минимальным уровнем мозговой деятельности и пониженной реакцией на окружающий мир. Во-первых, во время сна организм включает восстановительные процессы, регенерацию клеток. Только во время сна объем восстановления старых поврежденных клеток новыми может быть полноценным. Во-вторых, сон дает возможность организму упорядочить архив впечатлений и воспоминаний, которые он получил в течение дня. Продолжительность сна у новорожденных составляет 12-16 часов в сутки. У взрослых от 6 до 8 часов, у пожилых от 4 до 6 часов в сутки. Длительность сна менее 5 часов является фактором риска бессонницы. Если человек не поспит одну ночь, он почувствует раздражительность, и на протяжении следующего дня его будет беспокоить усталость. 2 суток без сна приводят к нарушению концентрации и внимания. Через 3 суток появляются галлюцинации и нарушение мышления. Дальнейшее бодрствование может закончиться для организма фатально. Поэтому не стоит пренебрегать сном для сохранения хорошего здоровья. Чем лучше вы выспитесь, тем лучше будут результаты вашей работы. Это процесс, в течение которого ваше тело набирается сил, готовя вас к новому дню. Хороший сон даст вам сил, вы почувствуете себя в форме и будете мыслить ясно. Многие люди смогут спать намного лучше, если разовьют в себе привычки гигиены сна. Гигиена сна включает в себя ряд правил, которые позволят вам насладиться здоровым сном. Придерживайтесь регулярного времени подъема с постели, даже в выходные дни. Старайтесь ложиться в постель только при появлении сонливости. Если вы не можете уснуть в течение 20 минут, покиньте спальню и займитесь каким-нибудь спокойным делом. Не позволяйте себе заснуть вне спальни. Расслабиться перед сном вам поможет теплая ванна, легкая закуска или 10 минут чтения. И хотя легкий прием пищи перед сном может способствовать крепкому сну, избегайте приема большого количества пищи, а также прием кофеина за 6 часов до сна. Сохраняйте регулярный режим дня. Это позволяет внутренним часам организма более ровно работать. И у вас будет меньше проблем со здоровьем. А ведь наши советы в передаче нацелены на то, чтобы вы могли помочь своему здоровью. Но не забывайте также и о своей душе. Любите Бога и окружающих вас людей. И тогда все будет так, как написано в Библии. Когда ляжешь спать, не будешь бояться. И когда уснешь, сон твой приятен будет. Притчи, 3 глава, 24 стих.